Храп. Храп чаще всего является дисфункцией грудобрюшной диафрагмы. Мы говорили о том, что храп – это печень, да, и печень имеет очень большое влияние, потому что печень является представительной зоной подъязычной области там, и так далее. И это не отменяет этой информации. Почему? Потому что именно печень может часто вызывать дисфункцию грудобрюшной диафрагмы. Но когда есть проблема с диафрагмой, то возникают проблемы и с другими диафрагмами. Это по принципу лигаментозных связей. То есть, когда одна грудобрюшная диафрагма, любая диафрагма нашего тела не работает, то другие диафрагмы начинают ее что? Компенсировать. И происходит эта компенсация в каком порядке? В шахматном порядке. Да? То есть, здесь, например, проблема, компенсация будет апертура, да, вход в грудную клетку. С другой стороны, будет компенсация уже диафрагмы черепа. Отсюда перейдет компенсация на тазовую диафрагму, а с другой стороны будет умирать стопа и колено. Так? Бывает же, когда и в одну сторону происходит компенсация. Суть понятна? Что другие диафрагмы также включаются в этот процесс. Так вот, в этот же процесс включается и подъязычная диафрагма. И если возникает проблема с грудобрюшной диафрагмой, то подъязычная диафрагма впрягается. Ну и, соответственно, идет натяжение всех структур, которые будут находиться под языком. И в момент сна у человека происходит заваливание всей этой штуки, да, и он начинает что делать? Храпеть. То есть заваливается, не хватает воздуха, и у человека возникает состояние чего? Апноэ, да, он перестает дышать. Ну вот представьте, он спит, например, 7-8 часов, из них он там 3 или 4 часа не дышит. То есть это состояние чего? Гипоксии. Полезно это для мозга, для сердца? Нет, конечно. То есть это очень серьезная ситуация, которую нужно что? Решать, лечить. Так? Многие приходят в спортзал, хотят красивый пресс, животик накачать. Или же возникает проблема, например, с такой ситуацией, как диастаз. Мы разбирали на том семинаре диастаз? Разбирали. Мы даже нашли его участника. Ну, хорошо. Вот. Диастаз. Так вот, диастаз тоже бывает часто связан с нарушением функции чего? Грудобрюшной диафрагмы. Да? То есть, если грудобрюшная не работает, то это часто приводит к гипотонусу прямых мышц живота. Угу. Ну, соответственно, если такая проблема существует, то со всеми вытекающими последствиями. То есть, спереди мышцы не работают, сзади они начнут что делать? Компенсировать, да, там будет гипертонус, спина начнет болеть, ну и так далее. Угу. Диафрагмальный массаж. О чем здесь идет речь? Помните, я вам на том семинаре показывал, как диафрагма дышит и что происходит с внутренними органами, как они двигаются. Ну, я так картинку показал, рассказывать там подробно не рассказывал, я расскажу об этом ниже. Так вот, когда диафрагма делает вдох, она опускается и давит на внутренние органы. Внутренние органы начинают что? Смещаться. Они не просто там расползаются куда-то в сторону, куда-то вниз. Они делают это с определенным алгоритмом. Да? То есть есть четкие, понятные движения каждого органа, как он будет двигаться, когда диафрагма надавит на них что? Вниз. Так? Если все работает хорошо и диафрагма работает хорошо, она надавила, желудок сделал вот так, печень в первой фазе движения сделала вот так, потом вторая фаза вдоха, ребра начинают растягиваться в стороны, и органы начинают еще поворачиваться в стороны. Кишки в первой фазе сюда на вдохе, во второй фазе развернулись в другую сторону. Каловые массы весело бегут по кишечнику, да, запоров нет, все хорошо. Так, что такое диафрагмальный массаж? То есть, если диафрагма работает хорошо,
Наши руки там не нужны. Оно все и так двигается, массируется друг об друга, обдавливается, и все что? Good. Как только с одной стороны диафрагма в гипертонусе, с другой стороны не работает, и начинается. Здесь не давит, здесь тоже особо не давит. Почему? Потому что гипер она не может сократиться нормально. И вот этого самомассажа живота не происходит. И тогда начинаются какие явления? Застойные явления. Мы получим такие проблемы, как что? Опущение внутренних органов. Там, желудок, наоборот, может подняться вверх, и мы получим грыжу пищеводного отверстия и так далее, и так далее. То есть возникает масса проблем. Если с диафрагмой вопросов нет, и она нормально дышит, то внутренние органы находятся в более-менее нормальном состоянии. Конечно, мы не исключаем неправильного питания, мы там не исключаем паразитов, все это имеет место быть. Но, в принципе, оно будет более-менее в нормальном состоянии. Ну, что называется, в скомпенсированном состоянии. Да? Вентиляция легких. Зачем нам нужна хорошая вентиляция легких? Это опять разговор про что? Про кислород. Каким образом диафрагма помогает вентилировать легкие? Мы говорили, что у диафрагмы есть связки с легкими, видно? И когда она опускается вниз, она тянет за собой что? Легкие. Так? И легкие растягиваются в этом положении, в первой фазе, когда она опускается вниз. Во второй фазе вдоха, когда ребра начинают раздвигаться в сторону, легкие тоже начинают что? Растягиваться. Да? И третья фаза дыхания, это когда идет еще наружная ротация, и легкие начинают еще раскрываться как гармошка, да, в сторону, вот таким образом. За счет того, что диафрагма делает вдох, легкие натягиваются, раскрываются, и тем самым возникает возможность попасть воздуху куда? В легкие. Так? С чем мы в последнее время часто сталкиваемся, вот, например, у постковидных больных. Они приходят и говорят: мы очень плохо себя чувствуем. Я не могу восстановиться, там, дыхание у меня там отдышка, долгое время, там, ноги у меня слабые, ходить не могу, там, какие-то проблемы. Начинаем смотреть, и мы видим, что у этого человека не работает диафрагма, у него какая-нибудь там односторонний спазм, либо слева, либо с правой стороны. Вот первое, на что обращают внимание в больнице, это сатурация, да, то есть сколько кислорода у человека в крови присутствует. Это связано с вентиляцией легких. Так? У этого человека и так возникают проблемы на уровне легких, альвеол там, и так далее, там пенится все и там вопросы. А теперь представьте, что он в это состояние попадает со спазмом грудобрюшной диафрагмы. И у него дышит только одно легкое, нормально, второе не включается в работу. И у нормального человека не в состоянии болячки, у него нарушается вентиляция, ему кислорода не хватает. А теперь представьте вот в этом состоянии. Ну это просто жуть. Да, то есть, и когда человеку не хватает воздуха, следующий этап будет какой? У него возникает паника, да, он задыхается, у него паника. Следом приходит паническая атака. И эта паническая атака что сделает с диафрагмой? Еще больше усилит ее спазм. И вот здесь начинается вот этот вот момент, когда уже мы из структурных проблем перейдем в состояние мощных психоэмоциональных каких-то деструкций. Понятно? Поэтому очень важно вот на сегодняшний день диафрагму держать в норме, потому что если вот в такую ситуацию попасть именно со спазмом диафрагмы, то мало не покажется. Прям будет очень хорошо. Угу.